Ну, просто касается темы, которая меня вспомнила. А, ну, а потом уже тут так конкретно. Да, конечно. Меня зовут Елена Алимова, и мой проект называется Приходи на себя посмотреть. Себя увидеть. Меня с детства волнует вопрос, как я выгляжу со стороны. Я не знаю. И мне это по-настоящему интересно. Я бы хотела услышать свой голос, я бы хотела посмотреть на себя. Другой человек. Ну, можно сказать, что я могу посмотреть на себя в записи, но это не совсем то. Это так странно. Вот. Трудно поверить, что это действительно ты. кажется, что это неудачный ракурс или как-то не так записана пленка. Я пока еще не привыкла. Когда ты смотришь на фотографии, это нормально выбирать их по принципу нравится, не нравится, так бы хотел выглядеть или не так. А в зеркале утром мы смотрим на себя, чтобы что-нибудь поправить. Он смотрит, как он выглядит. А возможность сделать такой проект дает шанс создать такое супер зеркало, которое может подарить человеку встречу с собой. Ну, в каком-то смысле, конечно. Тоже не любишь, чтобы тебя снимать. Ты знаешь, я пока еще не привык тоже. Это так странно, вот это так странно, вот как раз это то что, как раз это то, что я говорю, что ты себя со стороны не представляешь. Да, конечно. Другой человек. Вы знаешь, страшно себя увидеть. Да, конечно. Самое страшное, что может быть, себя увидеть. ужас И это так странно, вот себя со стороны не представляешь. Да, конечно. Но когда он смотрит, как он выглядит, ты не что это другой человек? Я не знаю. А я не знаю себя а, увидеть. А Мне кажется, вообще не бывает ничего страшнее а в мире себя. Почему? А я не знаю. Почему это страшно? Почему это так страшно? А я, я не знаю, почему. Почему все боятся? Почему это страшно? Почему это так страшно? А я, я не знаю, почему. Чего? Почему? Я здесь еще слышно. Вот эти, ну, звуки это фрагменты разговора, которые мы случайно записаны на моей кухне, поэтому вы горохову. Поэтому такое, ну, это было качество. Извините, если я вам благословлю. А, в общем, мне 28 лет, и а, я... Так, иногда меня увлекают совершенно простые вещи. И вот недавно а, я как-то более полно осознала тот факт, что я никогда не делала себя со стороны. Вот. А, ну, в том смысле... А, то есть я всегда, конечно, себя не видел, а, Ну то, что ты говорила, что всегда человек не ассоциирует себя с картинкой случайно снятой. Да? Вот. И мне бы хотелось рассмотреть себя в зеркале, но когда вы смотрите там, с помощью тревиажа, вы все равно все время смотрите себя в глаза. Да? То есть вы как-то привязаны и а, ограничены в возможности посмотреть на себя с разных ракурсов. Вот. Вот. И а, ну, мой проект заключается в том, чтобы создать такое видеозеркало, то есть это система видеоинсталляции, которая поможет человеку, ну и позволит э, посмотреть на себя с разных ракурсов. <клес> ну, почему, мне кажется, это важно? Потому что это такой определенный личностный опыт, э, который, э, который нельзя поделиться. То есть тут для меня есть две важных темы. Первое это то, что мы не идентифицируем с той визуальной ну, информацией, которую мы из для всех остальных, это такой ну, уникальный парадокс, который меня просто шокировал. Вот. А второе ⁇ это отношение между зрителем на выставке и произведением искусства сейчас. Есть такая большая ну, проблема восприятия произведения искусства, потому что человек, который приходит на выставку, чаще всего не имеет необходимого образования, чтобы оценить проект, который он видит. И из-за этого у многих людей есть такие неосознаваемые страхи, что он попадет на выставку и не поймет произведение. Или что художник на самом деле его обманывает, зарабатывает деньги, там, как бы, э, делает себе имя, но его это полилитен ну, искусство да То есть у человека есть очень много определенных страхов на выставке. А, вот. а эта выставка она полностью состоит из объектов, которые посвящены входящему. То есть зритель приходит в зал, его снимают камеры и в режиме реального времени транслируют. Ну, я сейчас покажу эскизы этих инсталляций, транслируют, показывают ему и таким образом зритель сам является контентом этого произведения искусства, сам является своей темой, ну, на которую он смотрит. И ну, при этом все равно зритель. И э, что еще меня замораживает во всем этом деле, то что э, если зрителя нет, то как бы, произведение искусства не существует. И получается, что него нет какого-то стабильного контента, да, то есть внешней формы. Ну, то есть оно как бы есть и его нет. Я покажу, если инсталляции чтобы было больше понятно, о чем я говорю. То есть э, пространство состоит из небольших комнат, э, стены которых не являются проекционным полотном. То есть проектор находится с обратной стороны, мы видим. Э, и в помещении присутствуют камеры, которые тоже, ну, как бы, они могут быть заметны, но это не все важно. То есть вот первое помещение, в которое мы заходим, э, это э, такая небольшая комната, и человек сразу видит свое изображение ну, подобное где-то взять тогда обычно. То есть ничем особо не шокирует, кроме того, что у какое-то странное немного поломанное. Э -э, вот. И, и, причем он видит себя разбитым на две части, и одна часть примерно как его лицо, но другая спиной. то есть вроде бы ничего такого, небольшого, небольшое несоответствие. Вторая инсталляция тоже достаточно такая традиционная. Это вот, э -э, приглашение поприсутствовать в своей компании. Человек может присесть за столик и увидеть себя напротив, приблизительно на так, как увидеть себя в зеркале, только в зеркале у вас право-лево как бы перепутаны, а тут у вас создается ощущение присутствия действительно всегда с собой. Это немного похоже на общение в скайпе. Когда, да, может, мы не замечаем, что мы разговариваем в скайпе, а в это время как бы навсегда мы всегда. Вот ним. Вот, Следующая комната, в которой ничего нету, а, а камера находится на потолке, и человек просто видит себя сверху. И если людей в комнате много, то это уже как бы, интереснее не а, Потом такой объект, это какая-то ну, абстрактная как символ колодца, да, или какая-то форма, куда мы можем заглянуть, и если вы туда заглянете, то внизу... И себя, как вы заглядываете со спины. <клыш> вот. Тут уже такая с литературой комната. Вы заходите и видите лавочку, как бы остановку маршрутную, видите лавочку, фонарь, там урну и, ну, соответственно, присаживаетесь наверное, чтобы подождать автобус. И напротив вас на стену транслируется изображение автобуса большая анимация, где шевелятся люди, там что-то разговаривают, либо есть звук, там за проезд, еще что-то. И если вы присмотритесь, то вы увидите себя в вот, окне этого автобуса только в профиль, потому что в этот момент вас онлайн снимает камера, как бы транслирует туда в это ну, окно. Вот. Следующий объект тоже связан с темой <соценно> общественного транспорта. Это, это только стул, ну такое на, на, которой вы присаживаетесь, и при этом вас снимают сзади камеры и трансли, транслируют на экран перед вами. То есть вы как бы сидите, наконец-то, перед собой в автобусе. Ну, то есть вы, наконец-то, вот, как бы миллион людей видели, прозрачным полом. А, ну, такой немножко, может быть, не такой не хулиганский неприличный не проект, потому что если кто-то там в юбках или еще что-то, там быть, недовольны -то. А, то есть и изображение транслируется на потолок. Ну, то есть это можно заметить, это можно заметить. Я бы хотела, чтобы этот картофчик был небольшой, и он, ну, то есть этот объект внимательно. Это такой, может быть, символ калейдоскопа или зеркальные комнаты. Ну, может быть, это так много каким-то которые люди посещают. Но только это все тоже проекционные экраны. И здесь есть четыре камеры, и они расположены таким образом, что когда вы поворачиваетесь ну, в одно из основных направлений, вы можете посмотреть на себя со всех ракурсов, кроме вас, То есть вы, вы поворачиваетесь, вы видите себя в крови, в крючетверке, сзади, сзади, в Вот. <свASTIC -постив> <свASTIC -постив> ну, мне кажется, что тоже нужно провести какое-то время. Uh, на самом деле, uh, мне кажется, это вот такое интересное переживание, которое, uh, ну, лично мне, может быть, его не хватало долго. И, и uh, которые у людей, мне кажется, могут возникать, когда они смотрят на себя, там, а то, как они выглядят, там, хорошо, плохо, может быть, что-нибудь там, где-то замялось или что-то нужно поправить, прическу. А, а через какое-то время человек наверное, начинает действительно обращать на себя внимание и как-то идентифицировать ну, себя со своим визуальным ощущением. Ну и последний это такая темная комната, в которой есть камера снижения, и когда вы движетесь по, направлениям, выхода, вы видите, как вдалеке вот пересекает комнату у человека. Ну, то есть, ну, естественно, это мы. И вот, когда вы продвигаетесь к выходу, не только то, как я внешне, а мы уже, по-рецепту, поэтому может быть, вы задумаетесь о том, что вы работаете с людьми, которые, ну, знают, да, история, как разворачивается mm эта -hmm. история, когда ты начинаешь. Вообще, мне очень интересно было, есть, ходы, как с психологами поработаете, которые на выходе раздавали анкеты и человек был отвечал на этот вопрос, какие эмоции у него возникают, какие эмоции, ну, какая реакция происходит. Ну, просто мне это лично очень интересно. И вообще, конечно, очень нравится, это просто как бы весело, можно быть и с ребенком, это уже интересно, а можно погружаться в, мужу, в эту тему. А, и, ну, и, и вот еще такой удивительный момент. А, мне кажется, что это какая-то сатисфакция в том плане, что, ну вот, восстановления несправедливости, что а, вот я всех вижу, а себя нет, а все остальные меня видят. А здесь это вот такой опыт, который невозможно поделиться. Вот я себя увидела, а не могу показать это могу, потому что человек придет он увидит себя, и у него возникнут совершенно другие эмоции, чувства и ну вряд ли этой ситуации. А насколько продумана возможность и если это выставка, туда будут приходить люди, и будет много, и это будет здорово. Насколько продумана yeah. вот оказалось. человек мне кажется это достаточно комфортно другое дело что может быть тоже думала по поводу проходимости да сколько человек может посетить где нет выставки но в принципе то есть это все равно достаточно плотно ну, как бы, это имеет смысл даже ну, технически так, по соотношению затрат и того количества посетителей которые может иметь ну то есть да отвечая на вопрос, определенное а место личное пространство здесь нужно, конечно. там нет места просто развивается, сидеть вдвоем за столом. Да. Да, да. Да. да, да. Там, там а. как а. можно же подойти сначала к одному где то к другому где некоторых Там нету такого. Может быть, это И... с помощью системы да. ну, контроля доступа к разрешенным карточкам. Ну, ну, может нет. быть, кстати, сожалению, не важно. Особенно знаю. Данный, ты быть сто 100%, да. чтобы он был один. А, тут... вот, пока он не вышел за этой да. то следующий может быть. Но ну, тут возникает дополнительный контекст в плане вот этого открывания. Это да? тут же все-таки есть вот эти архитектурные символы, что -то. ключ, да, вот этой карточки, ну, то, что ты что-то открываешь, ну, куда-то попадаешь. Возможно, может быть, это интересно. Ну, а может быть, это отвлекает. Да. надо еще да. подумать. своей практике, чем, чем на надо ну, бы, Если он может прийти это, в этом счет аттракцион, это очень хорошо, потому что это его популяризирует, люди как рассказывают друг другу и приводят еще больше людей. Да? То есть возможно,

чтобы это было более бы реально по, по информации. Ну, вообще, мы другие времена. Хотелось бы еще со звуком, если честно. Просто я, я не придумала какого-то оригинального решения со звуком. Может, кто-то может предложить, но с удовольствием.